Ready when you are, Tish. Mother? Yes, dear. Pick a card, any card. The Ace of Diamonds, dear. You're not supposed to tell me. Can we do this later, Pugsley? I have to go pry that nasty spike out of your father's skull. Thank you, Lurch. Lurch, want to see a card trick? And don't tell me what it is. Put it back and cut the deck. Show off. Hey, Uncle Fester, want to see my new card trick? Not now, Pugsley. I'd recognize those teeth marks anywhere. That squirrel has gone too far this time. He's chewed the fuse off every single stick of dynamite I have. Now the only way to detonate him is by hitting him with a hammer. Like this. Sure, it's still fun, but I'm running out of hammers. Now, do you want to see my card trick? Семейка Адамс злобная, нам по нраву жить загробная, ну и все тому подобное, да. Ча-ча-ча! Ужасная мерзко. Лохматая зверски. И ласково дерзкая. Мы Адамсов семья. Мы семейка Адамс злобная, нам по нраву жить загробная, ну и все тому подобное, да. Ча-ча-ча! Тяп-ляп! Oh, look, Tish. Here's a photo of old Lefty Adams. He's only half the man he used to be. And the times that oh, look. Cousin Pretzel's wedding pictures. I still can't believe he tied the knot. Here's a photo of Uncle Pyro. I just adore looking at these old family photos. They bring back such dismal memories. Darling, have you noticed we don't have any pictures of our own family in this album? We don't? Well, there must be one here somewhere. You wore your dress. No. No. Well, no. So ah! Here we are. Where's Pugsley? There he is. Remember, cousin, it took this picture just before Pugsley was born. That cousin it. He sure can take a photo. Yeah. He's quite the artist. Tish. That's French. Not Hugo. Let's go to the dark room and see what develops. Pick a card, Wednesday. Pick a card. I have a better idea. You pick a card. Now put the card back in the deck and stand by the wall. But why do I have to go all the way over here? Was this your card? Uh-huh. Now, if you'll excuse me, I have to go help Uncle Fester find a squirrel. I wish I had someone to play with. Hi! Are you here to play with me? Do you like that? You can have it. I've got plenty. Spitty! Where are you, boy? Look what I got for you. Yes, I do. You had to go on a banana run. Smitty's hypoglycemic. He gets cranky if he doesn't eat. Besides, he wouldn't have gotten out if you hadn't have opened the sunroof. Oh, please. He can't have gotten far. We'd just have to check every house in the neighborhood.
I'll check that side of the street first. That way's good. What are you cooking up, Mama? It's my bonus spell from the Spell of the Month Club. Ooh, what's it do? I don't know. It's a surprise. I love surprises. Can I help? Of course. Hand me some of that rhino horn. Granny, Fester, look what I got. Not now, Pugsley. Can't you see we're in the middle of an incantation? Bat wings, rhino horn, and alligator sweat. All brewed together. Now, what do we get? И что у нас вышло? Пагсли. Итак, я дядя обезьяны. Чудесно. До скорого. Ид приедет, чтобы снять нас на фото. Прекрасно. До завтра я успею обрести форму. Надо велеть Ларчу подкрутить гайку. Обычно я оказывался на балконе. Гомес, Мартиша, мы должны вам кое-что сказать. Прежде наша новость для вас. Кузен Ид завтра приедет нас фотографировать. Завтра? И вы хотите, чтобы и Пагсли был на фото? Конечно. А что у вас за новость? Помните то новое заклинание, что мне прислали? Надеюсь, это было проклятие. Мой любимый вид заклинаний. Нет, оказалось, это превращение. Очаровательно. Мои поздравления, мама. А чем он был раньше? Пагсли. Пагсли? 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 О! Обратись, изнанка, снова в ткань. Обезьянка мальчишкой, стай! Вышла, мама? Ну? Это заклинание превращает обезьяну в лягушку. Подойдет? Боюсь, что нет. Буду искать дальше. Эй! Пагсли сильно преуспел в разбрасывании опасных материалов по дому с тех пор, как стал обезьяной. И при этом стал гораздо более ловким. Ты бы видел, как он взлетел по нашей плакучей иве. Гомес! Но мы хотим вернуть мальчика. Тем не менее, пора пополнить запас бананов. Я куплю. Мне все равно надо сходить в магазин. Наглая белка грызет мою коллекцию веревок для виселицы. Когда-нибудь подлая тварь усвоит слово «нельзя», а? Игра называется «Рагу из обезьяны». Я опущу тебя в бульон и спрячусь, а ты считай до... Варить 30 минут. До 1800. Готов, Пагсли? Прыгай на веревочку. Я сказала, прыгай на веревочку. Ну, спускайся в кипящий бульон. Так, тебе нравятся трудности?
Ну, хорошо. Я трудности не боюсь. Мы проверили уже все дома в округе. Кроме этого. Начало съемок завтра. Не будет обезьяны, не будет фильма. Ну, тебе надо идти. Мне? Это твой фильм. Но твой шимпанзе. Вообще он обезьяна, обычная ошибка. Да по мне пусть он хоть ежик бритый. Тащи сюда это животное. Ладно. Хотела же взять говорящую собаку. Привет. Моя обезьянка Смитти. Он находится где-то поблизости. Он у меня потерялся. Вы его случайно не видели? Сейчас вернусь. Он просто голоден. Дела в школе. Трагично. Но что произошло? Пагзли наградили? За успехи в учебе? Он под Лиза. Мы еще поговорим, как мужчина с обезьяной. Рассаживайтесь, кузен Ит, к съемке готов. Ты шикарно украсила фойе. Наверное, Багзли понравится скакать по дому. Лианы не совсем надежные. Кто-то может пострадать. К примеру, я. О, осторожно! Стена. Все хорошо, дорогой? Я Гомес. Ты Тиш. Бесполезно. Я перепробовала все свои заклинания. В радостях чародейства пишут, чем дольше лежит заклятие, тем труднее его снять. То есть Пагзли всегда будет обезьяной? Ведь это нежелательно, верно? Ну, конечно.
Он в любом случае примат и сможет лазать для нас за кокосами. Гомес, Фестер, что-то же можно сделать. Позвонить магистру-колдуну из клуба заклятия месяца. Он профессионал, может, он расколдует Пагзли. Попробовать можно. Но магистр-колдун, как известно, никогда не оказывает помощи на дому. Магистр-колдун к мистеру Адамсу. Какая неслыханная честь оказана нашему дому. О, великий магистр-колдун! Да, спасибо, что заглянули. Вы говорили что-то насчет пожертвований. О, безусловно, обществу помощи колдунам. Спасибо большое. Эти деньги помогут многим нуждающимся колдунам. Если они колдуны, что же они тогда не наколдуют себе все, что надо? Колдун не должен прибегать к черной магии в личных целях. Ну, рад знакомству. Пока. Кстати, у нас к вам еще одно маленькое дело. Магистр колдун, это наш сын Пагзли. Ваш сын? Славный, правда? Он наша гордость. Ваше последнее заклинание превратило его в обезьяну. Мое заклинание подействовало? Ну, вы же магистр колдун, в конце концов. Вы же их не выдумываете? Не выдумываю. Да, верно. Да. В этом видео он обаятелен, но верните его обратно. Так, сейчас сообразим. Чуть-чуть того, щепотку этого. Да, добавим еще это. А вы уверены, что сработает? Эй, кто тут из нас магистр-колдун? Простите. Веники, швабра, сахар, изюм, абракадабра, алаказюм. Не вышло? Вы все время пялились на меня. Я не могу так работать. Вы должны закрыть глаза, дилетанты. Ладно, попробуем еще раз. Чуть-чуть того, щепотку этого. У вас у всех глаза закрыты? Хорошо, осталась еще минутка. Не открывать глаз, не подглядывать. Может больше ждать. Объявим открытый конкурс на место обезьяны. О. Стой! Гляди! О, Смитти! Невероятно, он вернулся. Сладкий мой. Хорошо, хорошо, хватит сюсюкать. Едем на съемки. Можно открыть глаза? Пагзли! О! Ты вернулся. Рад тебя видеть, сынок. В чем дело? Ты был обезьяной. Но великий и могущественный волшебник тебя расколдовал. Я был обезьяной? Круто. Уж таков он, магистр-колдун. Он исчез. Мы его даже не поблагодарили. Пагзли, пошли. Я хочу, чтобы ты поиграл в гигантские джунгли на проводах высокого напряжения. А? Превратился? Сорвалось. С возвращением, сынок! Композиция из рук вон. Свет хуже некуда. Фотография удручающая. Кузен Ит сумел передать нашу суть.
Я заметил, что Паксли очень похож на дядюшку Линка. Ты прав. Как давно он пропал? Эй, Белочка, бельчоночек! У дяди Фестера есть желудь для тебя. Добил. В фильме снимались Глен Таранто, Элли Харви, Броди Смит, Николь Фужер, Бетти Филлипс, Майкл Робертс, Стивен Фокс и Джон Десантис. Продюсер Виктория Вудс. Фильм озвучен по заказу телекомпании СТС.